Никого не поддержите. Нейтрально, да? Как вы относитесь к «Гнепар-1»? Не знаю, я не сильно любитель, да, так. Просто mm, Понятно, спасибо. Здрасте, мы из информационного агентства «Брутальный футбол». Хотели бы узнать, за кого вы сегодня болеете? А днепр как относитесь? Спасибо. Спасибо. Не очень разговорчивая у нас. Не пряни. Давайте подыщем братьев наших. Младших. Не будем говорить меньших. Дети, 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 дети. мать детей. Добрый день, мы из информационного агентства «Брутальный футбол». Хотели бы узнать, за кого вы сегодня болеете. Что-то он брутальный. Ну, вот такое у нас интересное название. Вот наша черевна Мы будем болеть за, за, Днепр. За Днепр, чтобы в городе была одна команда. Была сильнейшая команда. Давайте посмотрим. Это такое, как бы, ноу-хау у нас в Днепре. Дерби такое буквально днепровское. Хотелось бы посмотреть, как это, все, как это все будет выглядеть. Прежде всего, на стадионе, на поле мы интересуемся, не скажу, что фанатично, но в общем-то спортом интересуемся. А есть... как вы относитесь к тому дне парадина? Это хорошо или плохо? Ну, то, что он появился? Знаете, я всегда сторонник конкурентных каких-то отношений. Если есть конкуренция, есть какая-то борьба, есть желание совершенствоваться и стать лучше любой команде. Поэтому конкуренция так же, как и в бизнесе, так и в команде, так и за место под солнцем просто-напросто конкуренция, она дает хорошие результаты. Выигрывает сильнейший, выживает сильнейший, а значит зритель получает хороший, качественный продукт в виде футбола или какого-то другого вида спорта. Ну, я как бы так, конечно, врасплох застали такими вопросами. Я, честно говоря, спасибо. иду и не думал. И все. Спасибо. Иван, спасибо. Все, пошли. Здравствуйте, девочки. Можете дать интервью для брутального футбола? Нет? Нет? Не хотите? Ну ладно. И ладно. Здрасте, а вы не хотите дать интервью брутальному футболу? Нет. Здрасте, а вы не хотите дать интервью брутальному футболу? Э, не не? Нет? А как вы вообще относитесь к Ну, за дне про сегодня болеете или за дне про один? красивый футбол. Спасибо. Угу. Спасибо. что да? вообще патриотичность в городе у меня прям в глазах тает и тает. Ну ничего. Ну тут явно за дне проболеют. Здрасте. А вы сегодня за Днепр или за Днепр один? Да, это он 40 лет мне послал. О, респект. Да. Здрасте. Мы из агентства Брутальный футбол. Хотели узнать, вы сегодня за Днепр или за Днепр один? Знаете, я очень люблю наш город, поэтому я, наверное, записываю футбол. Лучше пусть будет счет 4-4 для меня, чем победит какая-то из команд. Mm, то есть вы Днепр один отлично относитесь. Ну, хорошо, по крайней мере. Я и ту, и ту команду люблю, поэтому не за что ненавидеть спасибо ну давай он еще очень дипломатично отвечают да, что-то максимум ненависти хочется ребята мы из агентства Брутальный Футбол здрасте, за кого вы сегодня болеете? за а если Днепр или Днепродин, кто для вас красивее? а Днепр, как а Днепродин, это хорошо, что он появился или плохо? Каждую неделю у нас футбол. Одна играет на выезде, одна дома. Спасибо. Вот так вот.